Дорогие друзья, очень трудно передать то, что мы сейчас испытываем, потому что мы классический оперный театр, который находится в уникальном помещении, поражающий своей красотой, в особняке барона фон Дервиза, вышли в совершенно новое для себя существование. Мы пришли в этот зал, где оперой, как говорится, еще не пахло. Мы пришли к вам сюда не с травиатами, с риголетами, которые мы поем каждый день, а пришли с тем материалом, который тревожит нашу душу. С тем материалом, без которого сегодня человек не может считать себя полноценным. Потому что разговор идет о нашей Родине, о нашем достоинстве, о нашем прошлом, великом прошлом. И то, что сегодня замечательный день защитника Отечества, вот сегодня мы защищаем Отечество тем, что мы здесь собрались. От клеветы, от равнодушия, от каких-то мерзостей жизни, в которую нам пытаются все время окунуть. Мы играем спектакль лирический. Мы не играем в войну, не бросаем бутафорских гранат. Мы говорим о молодежи, о людях, которые во имя своих идеалов недолюбили, недоласкали детей, не обняли лишний раз своих родителей. И в конечном итоге они пожертвовали самое главное, что у них было – жизнь. Между прочим, ради нас, сидящих в этом зале. Дело, начатое мной, и наших дней торжественную правду он назовет последнюю войной. Не зная, как на поле битвы горек, вкус бьющий горлом крови и слюны, он подойдет бесстрастно, как историк, к неповторимым ужасам войны. Thank you.
Thank you.
подразниты, обвиты плющом. От ненастья мы ищем защиты, наши плечи покрыты плащом, вокруг тебя мои руки обвиты. Я ошибся, кусты этих чаш не плющом перевиты, а хмелем. Ну так лучше давай этот плащ в ширину под собою растеть. Широко глаза расставлены, и хитрят-хитрят слегка эти синие хрусталины из-под низкого платка. Молодые и безгрешные очи ясности полны, мою душу отогревшие посреди большой войны. В избах около Мукача издавна заведено, девки песни пели вкрадчиво, и велось веретено. Песни были все неясные, непонятные для нас. Розы белые и красные повторялись много.
Гордый,
взыскательны и строги, и не было такой беды, чтобы нас свернуть с дороги, и не было такой войны, чтобы мы не победили, и нет теперь такой вины, чтоб нам не предъявили, уж раз мы выжили. Ну что ж, судите, виноваты, все наше, истина и ложь, победы и утраты, и стыд, и горечь, и почет, и мрак, и свет из мрака. Вся жизнь моя, мой вечный счет, с лихвой, без скидок и без льгот, на круг, назад и наперед, оплачу. Зачем собрались тут? Чего вам нужно? В тюрьму вы хотите? Вон пошли отсюда! Кого еще ты знаешь?
ударил страшного тарана. Здесь половина дома снесена. И в облаках морозного тумана обугленная высится стена. Еще обои порванные помнят о прежней жизни, мирной и простой. Но двери всех обрушившихся комнат раскрыты и висят над пустотой. И пусть я все забуду, остальное мне не забыть, как на ветру дрожа висит над бездной зеркало стенное на высоте шестого этажа. Оно каким-то чудом не разбилось. Убиты люди, стены сметены. Оно висит, судьбы слепая милость, над пропастью печали и войны. Свидетель довоенного уюта, над сыростью изъеденной стене, тепло дыхания и улыбку чью-то оно хранит в стеклянной глубине. Куда ж она неведомая делась? Их по дорогам странствует каким-то девушка, что вглубь его гляделась и косы заплетала перед ним. Быть может, это зеркало видало ее последний миг, когда ее хаос обломков камня и металла, обрушившись вниз, швырнул в небытие. Теперь в него и день, и ночь глядится, лицо ожесточенное войны. В нем орудийных выстрелов зорницы и зарево тревожные видны. И вот теперь ночная душит сырость, скрипят пожары дымом и огнем. Но все пройдет, что бы ни случилось, враг никогда не отразится в нем. Чужой лесистой стороной.
знать дорогу до конца, хлебнуть мороза, зноя, пыли и плакать каплями свинца, которыми тебя убили. Oh.
Нам снится то, что хочется сна. На нас до сих пор военные сны, как пулеметы наведены. И снятся пожары тем, кто ослеп. И сытым снится блокадный хлеб. И те, от кого мы вестей не ждем, во сне к нам запросто входят в дом. Входят друзья предвоенных лет, не зная, что их на свете нет. И снаряд, от которого случай спас, осколок во сне настигает нас. И вздрогнув, мы долго лежим во мгле, меж явью и сном на ничьей земле. И дышать трудно, и ночь длинна, камнем на сердце лежит война. Разрушить и убить. И только, а я могу любить, а мне не счесть души моей богатства. А я затем хочу и буду жить, чтоб всю ее, как дань людскому братству, на жертву всемирную положить. Yeah!
Свет догорает, высокие звезды видны. Ты пишешь письмо мне, моя дорогая, в пылающий адрес войны. Как долго ты пишешь его, дорогая, окончишь и примешься вновь. Зато я уверен, к переднему краю прорвется такая любовь.